lie, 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 did it die, a lie, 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 did it die, die, did it a lie, lie, I lie, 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 a lie, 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 did it die, lie, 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 did it die, I did it a lie, lie, a lie, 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 I lie, lie, I, Если Бог призывает вас служить еврейскому народу, но вы не знаете, как практически воплотить в жизнь свою мечту, у вас не хватает знаний о истории, культуре и традиции избранного Богом народа, мы приглашаем вас, приезжайте к нам в Одессу. Мы поможем вам осуществить ваше призвание, и вы сможете быть эффективным делателем на ниве Божьей. Starting out tonight, let me ask you, what spoke to you yesterday? Для начала хочу спросить у вас, что проговорило, что вас коснулось вчера? Okay, in no more than two sentences. No more. No more. Не более двух предложений. So think before you talk. Подумайте перед тем, как говорить. Okay. Because if you're talking more than two sentences, I'm going to stop you. Если будете говорить больше двух предложений, я вас остановлю. I don't want to hear the story about your mother and your Не хочу слышать историю о вашей маме или о рыбалке. But I do want to hear what spoke to you personally yesterday. Я хочу услышать, что именно было что вчера было сказано именно в вашу жизнь. Because it's good to get the bigger teaching. Потому что хорошо получить вот полное такое учение. But Jesus said, man does not live by bread alone, but by every word that's coming from the mouth of God. И Иешуа говорит, что не хлебом единым будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. So when you're taking notes and you're getting lots of teaching, make sure you write down what is the thing that's speaking to you personally at this time. И когда вы записываете, также думайте, что какие слова касаются именно вашей жизни вот сейчас. Because as you respond to what God is saying to you, that's when life comes. Потому что если вы отзываетесь на то, что Бог говорит вам, то вот там жизнь. See, man, wait. Man does not live by bread alone. Не хлебом единым жив человек. But by every word that comes from the mouth of God. Но словом Божьим, исходящим из уст Божьих. That's where life comes from. Вот откуда жизнь исходит. Remember, I was telling you that if you want to experience everything God has for you, you have to hear what God is saying to you. Если вы хотите пережить то, что Бог имеет для вас, вы должны слышать то, что Бог говорит вам, то, что вчера я говорил. What is He telling you? Что Он вам проговорил? You know, and as you know what He's telling you, you can respond. Okay. И когда вы знаете, что Бог говорит, то тогда вы можете отвечать на это. Please start. What spoke to you? Что вам проговорил? Сейчас, секунду, подождите. Подождите секунду, пожалуйста. Паш, нет, скажи, пожалуйста, что очень глухо. Я не могу. Я сам говорю, и когда начинаю его переводить, ничего не слышу. Нет, там не тише. Он опять сделал. Oh, you want to get a microphone? Yeah, it's something wrong. Okay. Like when I begin to interpret you while you're still speaking, I can't hear you because. Oh, okay. So we can wait a minute. Yeah, sure. No, we can. Oh, okay. The first. The first that I should ask the Lord very important question like who am I, and the second, второе что? That God is my Father and He is my helper. Okay, wonderful. Good. Прекрасно. What spoke to someone else? Anybody? You're smiling. Tell me what spoke to you. Кто еще? What? How did you say? What? Oh, she's smiling, so something spoke to her. Okay. Ты улыбаешься, давай.
that I should look at me with Lord's eyes and Lord's perspective, and I should see others with the Lord's perspective. И второе, и что потом? Ну, что на других? Да. And that everyone have like can fail. It's normal. Yeah. Good. That's awesome. Сейчас нормально. Это я попросил, потому что я его не слышал, очень глухо было. Okay, someone else wants to say what spoke to you? Таня, давай. Through the Lord, the love of the Lord, we have security in everything that is in our life. Have security in our life. Now, do you need to translate, say it also in Russian for anyone's going to listen? Because I don't know why would we, are they recording this? Yes. Because how will it help if it's all in English? Okay. Repeat after her. In Russian, you mean? Is there a possibility to give people a microphone? Ah, okay. And, I mean, make it much easier. Okay. Okay, so let's just wait with this right now, okay? Okay. So when tomorrow, or maybe we can have a microphone for people. Завтра давайте у нас будет, в общем, микрофон, и вы скажете, что Бог проговорил вам, чтобы это было записано. Can we do that the next Или session? Даже не завтра, а на следующем, вот после перерыва, короче, будет микрофон, и скажете, кто еще не сказал, хорошо, потому что важно, чтобы это было записано. Because I've learned this is one of the most important parts of the teaching. Потому что это самая важная часть учения. Когда вы осмысливаете то, что вам сказано, и начинаете как бы говорить ваш ответ и реакцию, это производит что-то внутри вас. It makes it more solid, more real, это right? делает более реальным, like более твердым. Also, и я также очень хочу услышать просто то, что Бог делает в вашей жизни. Let me tell you a story. Хочу рассказать вам одну историю. Many years ago, I received a prophecy. Много лет назад мне было сказано пророчество. Now, I've had many people give me prophecies over the years. Многие люди на самом деле пророчествовали в мою жизнь. And most of them, they didn't do anything for my life. Но многие из этих пророчеств они никак вообще не касались моей жизни, как бы они не причиняли никакого вреда, но и не помогали. Я думаю, что это просто люди говорили больше, что они думают, а не пророчествовали. Но намерения были хорошие. But there's been a few times that I've had someone say something in prophetic that really was from God. Но иногда были моменты, когда кто-то говорил мне действительно пророческие слова, и это было действительно от Бога. Я хочу вам рассказать одну историю об этом. And it relates to the teaching. И это относится к учению. So in this prophecy, I was with a group of pastors, and they asked, they were there to pray for all of us. It was called a presbytery. Во время этого пророчества я был с группой пасторов, и был как бы момент, когда молились с возложением рук, называлось такое, как пресвитерство называется. And this was about 16-17 years ago, I think. Где-то около 16-17, около 20 лет тому назад. And so there was about 30 pastors, and they called me out as at the first. И были вот пастыри, но меня вызвали первым. Which never really usually happens with me. Обычно этого не происходит со мной. And so they began to pray for me. И они начали молиться за меня. And then this one man gave me a prophecy. И один человек начал пророчествовать в мою жизнь. And in the prophecy he started telling me about my past. И в этом пророчестве он начал говорить сначала о моем прошлом. And then he started telling me about my present. И потом начал говорить о моем настоящем. And then he started talking about my future. И потом начал говорить о моем будущем. Now everything he said about the past was true. И все, что он сказал о прошлом, было истиной. Everything he said about the present was also true. И то, что говорил о настоящем, было истиной. And everything he said about the future, now I can say it all came to pass. It all happened. И то, что он говорил тогда о будущем, теперь я могу сказать, что действительно это все исполнилось. I still have a recording somewhere of this prophecy. У меня есть где-то запись вот этого пророчества. And the prophecy was for maybe 30 minutes. Где-то пророчество длилось аж целых 30 минут. Очень длинное. Very detailed.
Очень детальное. Now here's what's interesting. Ну, вот что интересно. When the Lord was talking about my past, когда Господь говорил о моем прошлом, all the facts were accurate. Все факты были, ну, детальные очень. But I had made different conclusions from the past than what the Lord had. Но выводы о своем прошлом у меня были не такие, как Бог, какие были у Бога. Can you see how this connects with the teaching? Понимаете, как это соотносится с учением? See, when I looked at my past, I only could see the failures. Когда я смотрел на свое прошлое, я мог видеть только неудачи. And even the good things I didn't think about that much. Но даже о хороших вещах я не слишком хорошо думал. But in this prophecy, when the Lord was speaking to me about the past, he was much more positive about me than I am about me. И когда было это пророчество, то оказалось, что Бог намного более позитивен на моем прошлом, чем я. And that was a little bit of a shock to me. И это было для меня определенным шоком. Because I thought my past meant this. Потому что, ну, что я думал, что мое прошлое значило вот одно, а оказалось, что для Бога это значило совсем другое. See, the Lord was praising me with how I came after him with all my heart. И Бог как бы славил меня за то, как я последовал за ним всем своим сердцем. But because of my brokenness, I had many stumblings and failings in that process. Но из-за того, что у меня было как бы такие раны в сердце, то у меня были и неудачи. But the Lord wasn't really focusing on that. Но Бог не концентрировался на этом. Which also is the same as Scripture. Что мы видим в Писании? Where God says, "I won't remember your sins anymore." Что Бог говорит, что больше не вспомину о твоих грехах. It's interesting, isn't it? Очень интересно, правда? So what happens though is if I make the wrong conclusions about myself. И что же происходит, когда я делаю неправильные выводы о себе? Then I have the wrong identity. У меня тогда получается неправильное осознание себя. I think this is who I am. Я думаю, что вот кто я есть. But it's not who I am. Но это оказывается не то, кем я являюсь. So you have to begin to see yourself through the eyes of the Lord. Нам нужно видеть себя глазами Господа. Now, it doesn't mean that the things that we're wrong in, the Lord doesn't see. Это не означает при этом, что неправильное, что в нас есть, Бог не видит. But it's the way he works with you. Но это образец, по которому он работает с вами. At the end of the teaching last night, I was talking to you that God works with us like a father. И в конце вчерашнего учения я говорил, что Бог работает над этим как любящий отец, who really loves you. Который действительно любит. So when you make mistakes, he's going to talk to you. What do you learn from that? Поэтому, когда вы делаете ошибки, он с вами будет работать таким путем, что спросит, что вы научились из этого, из этой неудачи. I told you so. Он не будет говорить, я же тебе говорил. If you would have read the Bible, you would have seen that. Если бы ты в Библию если читал бы Библию, то увидел бы, как ты можешь поступить. See the way our human authority figures have done sometimes in our lives. Это как действует какая-то власть или ну люди, которые авторитетнее для нас вот в жизни. Вот так часто поступают. There are always many times authority figures are telling us where we're wrong, but there's not a lot of love and affirmation. Часто вот начальствующие они говорят то, что мы сделали не так, но там очень мало любви. See, the Lord shows us what is wrong, but then he shows us the solution. Бог показывает, что не так, но Он показывает и выход. The Lord shows us what's wrong, and then He teaches us how to make progress and go forward. Бог показывает, что не так, но также учит, как пойти дальше, как делать успех во всем этом. You know, Romans 8 says that there is therefore now no condemnation for those who are in Yeshua. И в Римлянам 8 говорится, что теперь нет никакого обвинения для тех, кто во Христе Иисусе. See, condemnation does not come from God. Вот обвинение именно, оно не исходит от Бога. In the New Testament it says the Holy Spirit comes to convict us of our sins. А говорится, что Дух Святой приходит обличить нас. There's a difference between conviction and condemnation. Есть разница между обличением и обвинением. See, condemnation leaves you with guilt and shame, and there's no hope for me. Обвинение оставляет вас
безнадежными, то есть с виной и пониманием, что ничего никакого выхода не будет. Ты понимаешь, что ты плохой. But conviction, the Lord comes, the Holy Spirit comes, and He shows us the problem. Но обличение заключается в том, что Дух Святой приходит и показывает проблему. But He also shows us the Lord's love for us. Но также показывает любовь Его к нам. He shows us the way to learn and change. И показывает нам путь, по которому изменяться и учиться. See, and I believe many people listen to the voice of the enemy, and they think it's the Father speaking to them. И некоторые люди, слушая голос врага, они думают, что это Отец говорит с ними. When I was a pastor of a church one time. Когда однажды я был пастором церкви. And it was at the beginning of the time that I started pastoring this church. Это было в начале, когда я начал пасторство в этой церкви. And most of the people there really had never been born again. И многие из них, они не были рождены свыше, из тех людей, которые были в церкви. And I had some people start complaining to me on that I was not in preaching. I did not yell at them enough. И многие говорили, что даже жаловались мне, что в своих проповедях я не, ну, не кричу на них и не обвиняю их. They wanted, as we say, more hellfire and brimstone. Они хотели больше, как бы, ну, такого, ну, как это, метафора, что огня такого адского поближе к ним и камней на их голову. And that if you are holy, that means you have to tell us how bad we are. Если ты святой, пастор, то ты нам должен говорить, какие мы плохие. And I thought about that. И я подумал об этом. Why do people think that way? Почему люди так размышляют? Because I think they feel better after they hear that type of preaching. Потому что я думаю, им легче становится, когда они слышат такой тип проповеди. Now the pastor's punished us for our sins. Типа, bad boy, bad girl, вот right? Пастор наказал нас за наши грехи, плохие. Maybe like their parents did. Например, так делали их родители. And so then afterward I've been punished, so now okay, I feel better. И они так себя чувствуют, что окей, меня теперь наказали, теперь мне лучше. So it's a misunderstanding of the blood of Jesus. То есть есть недопонимание крови Иешуа. Because we know when Jesus died for our sins, he was punished for our sins, right? Потому что мы знаем, что когда Иешуа умер за наши грехи, он был наказан за наши грехи. Понес наше наказание. Are you going to punish yourself or accept his punishment? То скажите, вы примете его, то, что он принес, понес наказание, или будете сами себя наказывать? So if we punish ourselves, we're saying what he did was not good enough. Если мы наказываем сами себя, то говорим таким образом, что его жертвы не было достаточно. So if we're going to discover who we are, итак, мы исследуем себя. Find our identity. Ищем нашу личность. You know, we talked about everybody is unique. Каждый уникален. Everybody has a unique purpose. У каждого уникальная цель. Then we have to have a secure relationship with the Father. Нам нужны безопасные отношения, защищенные отношения с Отцом. Give you a couple scriptures from yesterday. Несколько мест Писания дам вам сейчас из вчерашнего дня. Sorry, just a moment. Okay, so we talked about the four things we have to pray for in Ephesians. Мы говорили о четырех пунктах, которых стоит молиться в Ефесянам первой главе. And we see the one thing that is required of us is faith. И мы увидели, что одна из вещей, которая нужна, это вера. So we talked. We have to have a revelation of God's character. Нам нужно откровение о Божьем характере. We have to have a revelation of the great power that's available to us. Нужно откровение о его великой силе. We have to have a revelation of his inheritance in the saints. Откровение о его наследии в святых или для святых. Let's see, what's the other one? The hope.
And the hope of his calling, right? И надежда его призвания. So those four things in Ephesians we studied yesterday. Итак, четыре пункта вот эти в Ефесянах мы рассмотрели в первой главе. But to have that revelation, we have to have faith. Но чтобы были эти откровения, нужна нам вера. Now, what is faith? Что такое вера? I believe faith is a choice you make. Я верю, что вера — это выбор, который мы совершаем. I don't think faith is something you feel always. Я не думаю, что вера — это какое-то чувство, то, что вы чувствуете. Sometimes I feel a lot of faith, sometimes I don't feel any faith. И иногда я чувствую, что у меня есть вера, иногда я вообще не чувствую веры в себе. I don't think faith is an emotion. И таким образом я верю, что вера — это не эмоция. But I believe that faith is a decision. Я осознаю, что вера — это решение. And so God requires faith. И Богу нужна вера. Right? Hebrews 11:4. Ну, наша вера, в смысле. Hebrews 11:4 says, without faith it is impossible to please God. В Евреям 11:4 говорится, что без веры угодить Богу невозможно. That he who comes to God must believe that he's really there. Что приходящий к нему должен сначала веровать, что Бог есть. And that he's a rewarder of those who diligently seek him. И что любящим его воздает. See, that comes back to understanding his character. И это опять же возвращается к пункту познания характера Господа. You have to believe that if you put your faith in him, he's good and he's going to reward. He's going to answer. Вам нужно понимать, что если вы приходите к нему, то он добрый и он даст вам, о чем просите. You can't throw a little coin in the wishing well, you know? Yeah. Это не так, как колодец желаний, подошли и бросили монетку. Я надеюсь, что Господь ответит на мою молитву и кидаем монетку. Я потру счастливое деревце, Господи, я надеюсь, что это сработает. Постучать, поплевать надо. Побросать в его версию что-то через плечо. Все, что люди делают для удачи. Вот о чем я верю, или каким образом люди молятся. Если мы будем честными с собой. Например, человек приходит на молитву и говорит, ну, не знаю, наверное, вряд ли сработает, но все равно больно от этого не будет, ведь что я попрошу Бога. Я не думаю, что такие молитвы получают ответ от Бога. Бог ожидает, что мы придем с верой к Нему. Now, if he requires faith, that means it's something that's possible for us to do. Если Он ожидает веры, значит, это возможно нам. Think about it. Подумайте об этом. It's not so difficult. Это не так сложно. See? So faith is a decision. Итак, вера — это решение. What kind of decision? Какое решение? Faith is when I agree with what God says about something or someone. Вера — это мое согласие с тем, что Бог говорит о чем-то или о ком-то. I'll say that again. Еще раз повторю. Faith is when I agree with what God says about something or someone. Вера — это мое согласие с тем, что Бог говорит о чем-то или о ком-то. And then I begin to say the same thing. И потом я начинаю говорить те же самые вещи. That's a big part. И это очень, очень важная часть. Because the Bible says in Romans, it says, out of the man... His heart he believes, and then with his mouth he makes a confession. Потому что в Библии говорится, что сердцем верует, а устами исповедует. What is prophecy? Что такое пророчество? I think prophecy is actually really quite simple. Я верю, что пророчество это на самом деле очень простая вещь. Prophecy is when we have the mind of God about something. Пророчество это когда у нас есть ум Божий по поводу определенных вещей. And we agree with God and say what He says about something. И мы соглашаемся с Богом и говорим то, что Он говорит о чем-то. It's not that complicated. Это не так сложно. But there's great power in that. Но в этом великая сила. So faith is a decision you make. Итак, вера — это решение, которое мы принимаем. So when we talk about identity, you have to make the decision that God
His word is true about what he says he is. Let me say it again. When we talk about faith, когда мы говорим о вере, we have to say we believe that God, when he says he loves us, he loves us. То нам нужно понимать, что когда Бог говорит, что он нас любит, это означает, что он нас любит. See, that's faith. Это вера. I'm making a decision. Я принимаю решение. I choose to agree with that. Я выбираю согласиться с этим. And I begin to say that. И я начинаю это говорить. God loves me. Бог любит меня. There's great power in that. Великая и огромная сила в этом. We begin to agree with what God says. That's faith. Мы соглашаемся с тем, что Бог говорит, а это вера. So as we study the Bible, we see what God says about many things. И когда мы изучаем Библию, мы видим, как, что Бог говорит о многих вещах. And so I begin to make the decision to agree with God about what he says. И я принимаю решение соглашаться с Богом о том, что он говорит. It's a choice. Это выбор. It's not so difficult. Это не так сложно. The Bible says every man has received faith. И Библия говорит, что каждый человек имеет веру. It's what you do with your faith. То, потому что то, что вы делаете даже в жизни, это Now, уже нужна вера so для этого. You can say, faith is on one hand, и так можно сказать, что вера в одной руке, and on the other hand is unbelief. А в другой руке неверие. Right? You choose to believe or you choose not to believe. Or you choose to believe or not to believe. Wrong hands. Yeah. И так вы выбираете, верить или не верить. It's a choice. Это выбор. Now, what's in the middle? Что посередине? Faith here, unbelief there. What's in the middle? С одной стороны вера, с другой стороны неверие. Yeah. Что yeah, посередине? You're there, but what? What's the process? Какой процесс посередине? A choice? Choice. Терпение? What happens if you're not in faith and you're not in unbelief? What is that state of mind? Okay. What kind of mind do you have if you're not believing or unbelieving? Какой разум у вас при этом? Ну, какие мысли у вас? Doubt. They say doubt. Like doubt. Exactly. Doubt. Правильно, сомнение. Good answer. Хороший ответ. You're more intelligent than you look. Вы даже умнее, чем вы выглядите. I'm just teasing. Я шучу. Okay, good. Very good. Very good. Good answer. Не, это он сказал. Очень хорошо, молодцы. Да, вы загружены, наверное, какие-то. Расслабьтесь. I don't look very intelligent, so, you know, I can say these things. Я не выгляжу сам очень умно, поэтому могу такие вещи говорить. Okay, so if you're not in faith and you're not in unbelief, the middle is doubt. Итак, если вы не находитесь ни в вере, ни в неверии, то вы, значит, сомневаетесь. I'm not making a decision. Sorry? I'm not making a decision. То есть таким образом вы еще не принимаете решение. Right? I'm believing, I'm not believing, believing, верю, not believing. Верю, не верю. Back forth. Туда-сюда. Right? That's what James talks about. He says that a person who's in doubt is unstable. Вот о чем это то, о чем говорит Иаков, что человек, который сомневается, он нестабилен. So you have to, come to the place where you begin to be a person of faith. Вы должны прийти в такое состояние, когда вы станете человеком, личностью веры. You'll never find your identity and experience all who God created you to be without faith. Вы не сможете пережить все, что Бог приготовил для вас без веры. So you could say it's something you exchange with God. Это, скажем так, то, чем вы обмениваетесь с Богом. Right? You give him faith, he gives you the answer. Вы ему даете веру, вы ему предлагаете веру, он дает вам ответ. So when do I believe I receive? Итак, когда я верю, что я получаю что-то от Бога? When I make the decision to believe. Когда я принимаю решение верить. Not when I see the answer. Не тогда, когда я вижу ответ. But when I give God faith. Но когда я даю Богу свою веру. I've learned to do this. Я научился делать это. And it works. И это работает. Okay. Jesus would talk to trees. Иешуа, помните, говорил с деревьями? Could you imagine the disciples are walking along and he talks to the tree? Вы представьте себе, Иешуа идет с учениками, и тут он начинает говорить с деревом. What if you were walking with the pastor or rabbi from here and Valentin walks up to a tree one day and starts talking to it. Как бы вы отреагировали, если вы идете по улице с
Валентин Романовичем, и вдруг он начинает с деревом общаться. Right? You would be looking around. Does anyone see this? И вы начнете сразу по сторонам смотреть. Это только я вижу. Это стыдно. It's a little unsettling. It makes me a little nervous. Заставляет понервничать чуть-чуть, да? True? Не так ли? If you don't understand it, I would be very nervous. Если я не понял бы, что происходит, я бы очень занервничал. The next day in the Jerusalem Post, it says in the headline, Yeshua talks to tree. И на следующий день во всех газетах в Иерусалиме уже писали заголовки, что Иешуа разговаривает с деревьями. We knew he was crazy. We knew he was crazy. Now we have evidence. То есть они говорили, что мы знали, что он сумасшедший. Теперь у нас еще и доказательства есть. But faith talks. Но вера так говорит. Everybody say that. Faith talks. Скажите все, вера говорит. What you believe in your heart, you're going to say with your mouth. То, что вы верите в сердце, то вы должны провозглашать устами. Now, let me give you a story about something that's a little bit funny. Я вам расскажу историю немного забавную. I was when my first son became married. Когда мой первый сын женился. We have, as you walk into our house, at that time we had a cactus tree, a cactus bush, and it was about this tall. Cactus. You know, cactus that grows in the desert. Yeah, sure. Когда, если вы к нам пришли домой, то увидели, что при входе у нас стоит большой такой кактус. I live in Southern California. Я живу в Южной Калифорнии. And Southern California is a big desert. Это большая пустыня. And if it's green anywhere, it's because you bring the water there and you make it green. И там только зелень вырастает там, где проводят каналы, для, ну, воду проводят the туда. The climate is actually very much like Israel. И климат очень похож на климат в Израиле. We have the same kind of trees. Похожие деревья. In my yard I have orange trees and mandarin and avocado. У меня во дворе, ну, в саду растут апельсины, мандарины, авокадо. And so by the door there was this cactus. И возле двери стоял этот кактус. Now every year or sometimes every 2 years the cactus would bloom and make a flower on the top. Раз в год или даже иногда два раза в год этот кактус зацветает. It did not do it every year, but it can only do it once a year. It does not bloom every year, but at the most it does only one time a year. Okay. Может быть даже не каждый год он цветет, но чаще всего это раз в год цветение происходит. So sometimes you have to wait 2 years. So in other words, it's a very rare event. В общем, очень редкостное явление. Now, when my son was going to be married, about 6 months before, I was walking with my wife into my house, and she looked at the cactus, and she said to me, "On the day my son gets married, that cactus is going to have the flower." И за 6 месяцев до свадьбы моего сына мы с моей женой прогуливались к дому, и жена сказала, что в день свадьбы моего сына я хочу, чтобы этот кактус зацветет. And I was like, Я такой, Okay, I mean. I did not have faith for that. У меня не было веры для этого. I was not making that decision with my faith. У меня не было такого решения с моей верой. Right? Понимаете? I did not disbelieve it. Я не верил в это. But I wasn't using my faith that way either. Но тем не менее я как бы не вкладывал в это веру свою. So I thought, yeah, okay, we'll see. И я сказал, ну окей, посмотрим. And so my wife, when she would walk in the house every day, и моя жена, прогуливаясь к дому каждый день, she would talk to the cactus. Она разговаривала с кактусом. And she would say, "You're going to bloom on the day my son gets married." Она подходила и предупреждала, что ты зацветешь, когда мой сын женится. She believed that. Она в это верила. So the months go by. И спустя месяц. And we get to about a week before the wedding. Спустя месяц, и когда уже вот, ну, неделя подходила к свадьбе, и я так иду мимо и так поглядываю чуть на кактус. И за день до свадьбы уже видно было, как кое-что пробилось на верхушке. И вот на такую высоту в один день. And then on the day of the wedding, it opens up as a beautiful flower. И в день свадьбы открылся прекрасный цветок. The day after the wedding, it dries up.
А на следующий день уже засох. Now, if that can happen for just something as simple as to make my wife happy. Если такое может происходить с простыми вещами, чтобы моя жена была счастливой. I think it teaches us about the character of God. Я думаю, что это нам урок о характере Бога. See, sometimes God doesn't answer what we want. Иногда, конечно, Бог не отвечает на то, что мы хотим. Because he knows what we need. Потому что он знает, что нам нужно. But faith works. Но вера работает, и она действует. There are many things he wants to do. Есть много вещей, которые он хочет сделать. And you can have a negative focus or a positive focus to learn our Father. И у вас может быть негативный или позитивный взгляд на то, что хочет ваш отец. See, and that's what happens with people. И это происходит с людьми. So some people, it's all the things God did not do when I prayed, and why? And for other people, they're thinking about the things God did do. Некоторые люди смотрят на то, что Бог не сделал, и поэтому не молятся. А некоторые смотрят на то, что Бог сделал, и на этом основывают свои молитвы. So John 15:7 says, if your heart is right. И в Иоанна 15:7 говорится, что если сердце праведно или правильно. If his word is living in you, that's what it says. Написано, что если слово обитает в вас. That means that your heart is right. Это значит, что с сердцем все в порядке. Your motivation is correct. С мотивацией, с причинами все в порядке. Then you will ask and the Lord will give you the things you ask. И значит, если вы будете просить, то получите просимое от Господа. See, what happens is you have people who do this whose hearts are not right. И проблема в том, что люди просят, но сердца у них неправильно мотивированы. And so then they say, oh, it doesn't work. А потом они говорят, о, не работает. This is the way I would teach people to pray when I discipled them. И вот как о чем я учу людей, когда я их наставляю. So we would make a list. Что мы составляем список. There was one guy that I discipled. He was an African American. Был один парень, который был моим учеником, и он был афроамериканцем. And at the time, maybe he was 22-23 years old. Ему было около 22-23 лет. And he'd been living on the streets. И он in drugs. И он жил до этого на улице, потому что употреблял наркотики. И он познал Господа, и я учил его молиться. And so I said to him, his name was Kevin. I said, Kevin, let's make a list of the things we believe God will do. И я сказал, Кевин, давай составим список вещей, которые мы верим, Бог сделает. Now I have to ask you a question. И я хочу теперь тебе задать вопрос. Do you have a list? Do you know what you are believing for? У вас есть такой список? Вы знаете, во что вы верите? So you think about it. Подумайте об этом. Or is it just sort of vague? You're not even really sure what you're believing for. Или у вас такое как бы сомнение? Вы даже не уверены в том, во что вы верите? So what happens is God wants you to begin to have a revelation of his character, who he is. И что происходит? Бог хочет показать откровение о том, кто он есть. That you can begin then to believe him for specific things. Чтобы вы начали верить в него и основывались на конкретных вещах. See, many people don't do that because they fear they'll be disappointed. Многие люди этого не делают, потому что боятся разочарования. And they'll feel hurt when God does not do what they're praying for. И они чувствуют боль, когда Бог не делает то, что они, то, о чем они молятся. I'm hot. Sorry, people on the video, I hurt your ears. Извините, люди на видео, что повредил вам уши. Let's all pray for the people watching the video right now. Помолимся за людей, которые будут смотреть видео. Lord bless you. Пусть Бог вас благословит. Исцелит вас и даст вам лучшее состояние. Forgive me, I'm sorry. Простите меня, я виноват. Okay. I think there's some people who watch this, so, Я надеюсь, что хоть кто-то это будет смотреть. Okay, so he says then John 15:7, pray and the Lord will give you what you ask. Итак, в Иоанна 15:7 говорится, что молитесь, и Бог даст вам то, о чем вы просите. We made a list of maybe 8, 9, 10 things. И пусть будет список 8-10 вещей. Every morning we would pray and believe God for what we were. И каждое утро можно молиться, например, и верить, что Бог это сделает. And after a few months everything happened. И, например, спустя, мы с этим парнем, когда так молились, то все случилось спустя 2 месяца. Except one thing. Кроме одной вещи. Now, I told him, I said, we're going to make a list, we're going to pray, God's going to answer, then you will know prayer works. Я сказал, сначала составляем список, потом молимся, и потом увидишь, что молитва работает. Right?
You don't start teaching people prayer and then tell them all the reason it won't happen because you're afraid they'll be disappointed. И когда вы учите о молитве, то не надо рассказывать кучу причин, почему этого не происходит, чтобы они не разочаровывались. You're teaching them unbelief. Я учу именно о вере, а не вере. Teach them faith. Я должен научить их верить. And so everything happened except one thing. И так все произошло, кроме одной вещи. And so he said to me, Pastor, why did God not answer this one thing? И он спросил, почему, пастор, мне Бог не дал вот эту вещь еще? I said, not yet. И я сказал, ну, значит, еще не время. So what was the one thing? И в чем заключался вот этот один еще пункт? We prayed that God would give us a big billiard table, right? You know, pool? And that we would use it in the church for the youth and reaching in the community. И мы молились о том, чтобы Бог нам дал большой бильярдный стол для собрания, чтобы мы через это могли привлекать молодежь. And they're very expensive. Но они очень дорогие ведь. And we didn't have the money. У нас не было денег. So we prayed for another few months. И мы молились еще несколько месяцев. And then one day I got a phone call. И однажды мне позвонили. And this guy calls me and says, "You don't know me, but I was driving by your church." И этот человек говорит: "Слушайте, вы меня не знаете, но вот я недавно проезжал мимо вашей церкви." And he said, "I can't get you out of my mind." И не могу вот выбросить из головы вашу церковь. And he said, "You know," and we were in the poor part of town, right? И мы были в очень бедном квартале. He said, "Well, I have a business," and he said. We make pool I sell pool tables, billiard tables. И он говорит, ну у меня есть небольшой бизнес, мы как раз делаем вот столы для пула, для бильярдов. And so sometimes we take them and we refinish them for businesses, right? You know where they take and put a new cover, you know, so that it's old, but they remake it fresh new. Но знаете, вот говорит, мы иногда забираем старые столы и их просто обновляем. And he said, "I have a professional billiard table. It's a beautiful and very big, you know, really nice." И он сказал, вот у меня есть большой профессиональный настоящий бильярдный стол. He said, and he did not go to church. А он даже в церковь не ходил. And he said, "You wouldn't need this or want this for anything, would you?" Но вам ведь он не нужен, правильно? I said, "Yeah." He said, "I'll come and I'll set it up, make sure it's level, perfect, do everything for you." Я сказал, ну вообще-то именно он нам и нужен. Он сказал, хорошо, я приду вам, установлю все, сделаю как надо. Бог отвечает на молитвы. У вас может быть маленький Бог, а может быть большой Бог. Я знаю, что у Бога, конечно, есть свои времена и сроки, и может быть для каких-то вещей это еще не... Ну, не то время. So if I exercise faith for something and it doesn't happen, I don't see it happen, I don't worry about that. То, когда я, например, тренирую свою веру, молюсь о чем-то, чего не происходит, то я не переживаю об этом. I trust in God's sovereignty and His goodness, and it's okay with me. Я доверяю Божьему, Божьей воле и Его доброте, и все со мной нормально. But Jesus said, "When I come back, will I find faith on the earth?" А Иешуа говорит, что когда вернусь, найду ли веру на земле? See, we're to be the children of Abraham. Мы призваны быть детьми Авраама. What was the children of Abraham? И кто такие дети Авраама? One thing. Одна вещь. One thing. Одна вещь. One thing. Одно только. People who believe God. Те, кто верят Богу, не просто в Бога, а Богу. So you can be a Gentile or you can be a Jew. Вы можете быть язычником или евреем. And some believe God, some don't. Некоторые верят в Бога, некоторые нет. What did Jesus said? He said in Israel he met a Gentile and said, "In all of Israel I have not found so much faith." Помните, Иешуа, когда встретил одного язычника, он сказал: "Во всем Израиле не нашел я такой веры." You know, he was saying in all the people of faith, the children of Israel, the Jew. He said, "I found a Gentile who has more faith than all the people of faith." И таким образом он сказал, что все иудеи, которые верующие иудеи, все вместе взятые, вся их вера нам не сравнится с верой.